самое основное вам видно. Так, мне нужен где ковер. На том посту. Без крика. Машину толкнуть. Так, клапан сидит хорошо. Потихонечку одеваем. Всегда будьте внимательны с крайними центральными болтами. Здесь чаще забывают, клапанки ломают. Хорошо приросло. Так, прокладочку мы отсюда. Все, вон там цепляется пока еще. Снимем сразу. Кстати, вот эти моторы, что приятно, не текут. Клапанки. Прям отлично держит. Мне прям это нравится. Блин, надо в следующий раз звук выключить, да? В эфире. При том, то, что весьма уже подзадубевшая. Вот, такая начинает потихоньку в пластик перерождаться из резины. Сейчас мы ее обратно уложим, чтобы она не цеплялась, не махрилась. Так. И все болтики от нее сразу будем. Мы это в любом случае мыть будем. Поэтому можем пока здесь сохранить. Так. Что у нас здесь? В принципе, ничего такого выдающегося нет. Так, чтобы ослабить ростью, нам нужно будет открутить этот болт. Да, наверное, все это снимем рано. Как будто завод не по резьбе, да? Чуть антифриз польется, но мы не пытаемся. Нет, не служит. Так, трубка освобождена. Все, вот эту часть можно снять, эту часть можно снять. Так, откуда лучше отцепить? Наверное, самый нижний точка, самый дальний. Да?
Делаем. Шланг расшевелили. Слышно, прям такой вонючий, прям противный вонючий. Как будто протухший прям. Сейчас мы его кантанем. Собираем все болтики. Здесь ничего нет. Нет, здесь все по контуру открутили. Дальше берем отвертку, молоток и забиваем. Здесь строился. Здесь строился.
бронза есть, нет? Но легкий налет есть бронзовый внутри. Это, я думаю, со вкладышей. Откручиваем сразу мотоблок. Заборник чистенький. Его тоже сюда кладем. У нас к одному болту доступ перекрыт. Вот здесь в центре на 10. Всегда очень внимательно смотрим в центр, там всегда есть болты, которые припрятаны. Вот он, длинненький болтик. Монтируем, вот они у нас вот в этой кучке лежат. Так, и на 14. Кронштейн перекрывает. На 12. В принципе, эти все болты можно скинуть также. Вот здесь есть специальные места, на которые нужно крышечку открывать. Вот здесь, вот здесь. Здесь направляющие. С другой стороны вниз. Прям и вниз. Сейчас мы в районе направляющих прям сразу забьем. Все начало страгиваться. Вторая направляющая с этой стороны. Ну, такие небольшие, незначимые, но отложения есть. В принципе, все допустимо. Так, два плотностных кольца на подачу масла. Раз. И второй. Так, сейчас, чтобы ничего не пачкать. Вот здесь так. Это в крышку на масляного насоса. Так, цепь, натяжитель. Я сейчас подниму. С такими с незначительным отложением цепь, ну, нормально так уже протянулся. То есть, в принципе, до перескока не так долго осталось. Натяжитель гидравлический с фиксатором.
поддон. Кладем прямо с его болтика. Башмак и успокоитель. Так, на этих моторах метки стоят на цепи и на шестерне. Сейчас цепь сниму, продемонстрирую, как это выглядит. Вот они. Два цветных звена. Вот одно. Вот второе на распредвалу. И на коленчатом валу. Внизу. Эти точки должны совпадать с метками на звездах. Так, сейчас будем снимать распредвалы. Я к вам мотор разверну. Андрей, у нас есть, да? Да? Опилки. Были, оставались. Отличие этого мотора от предыдущих поколений. На этих моторах уже стоят гидрокомпенсаторы. И постель распредвалов выполнена такому по-тойотовскому образцу. И вот здесь. Вот, все. Уже, вы видите, стронулось. Сейчас мы цепь обратно повесим, чтобы у нас распредвалы не убежали. Без мата. Видишь, она тебя проходит, а теперь представь, вы так и начнете тебе примерно на вкус. Пронумерованы 5, 4, 3, 2, 1. Сначала у нас всегда в районе ГРМ на азиатских двигателях. 90% азиатских двигателей построены именно так.
мы крышечку забираем, ну все, распредвалы у нас. Распредвалы положим в клапанку. Выпускной и впускной не одинаковые, не взаимозаменяемые. Муфта устроена по-разному на этих валах. Так, забираем ракера с гидриками. С гидрокомпенсатором. Отлично. Собирать этот мотор придется в проектном положении, то есть в том виде, в котором он установлен на двигатель, потому что ракера на гидрокомпенсаторах, которые установлены, они будут сваливаться. И очень внимательно нужно при укладке распредвалов смотреть, чтобы они именно правильное положение свое занимали. Чтобы они не спрыгнули, не скатились с своих мест, которыми они контактируют с клапанами. Потому что я видел, как бы спрыгнувшие рокеры периодически. Потом из двух клапанов на цилиндр работает один. Ну, как понятно, что мотор сразу как-то бездит. Оп, здесь гидрик разобрался. Вообще, Сразу обратно посадим. Сажается он не толкается. Просто пружинка. Все достали? Все. Toyota, кстати, вот этот постель снимается перед валами. Toyota телевизор, которые года с 10-го пошли. Прям с предвалами есть возможность снять. Прям нормально, удобно. Все это стекать. Гидрики хранятся обязательно в масле. Сейчас найдем какую-нибудь канистрочку. Все их туда закинем и зальем масло. Иначе они обсохнут и начнут трамвайниться потом приходить. Так, бита М12, по-моему, насколько я помню. Да. Так, смотрите, мы отпускали постель распредвалов в произвольной последовательности. Головку блока нужно отпускать строго от периферии к центру.
Андрей, пойдем поддержим мотор, чтобы не болтался. Все, спасибо. Все, после отпуска можно уже дальше разбирать спокойно. Уже ничего не случится. Бита М12, многогранная, 12-гранная на 12. Так. Дальше все уже волнами организуется. Болт с шайбочкой. Здесь шайбочка съемная. Вот эти два крайних болта, на них шайбы не спрыгивают, видите, да? Дальше они будут все со съемными шайбами. И шайбы надо будет либо подцеплять, либо магнитом потом вставать. Не упустите этот момент. Олег, замена фары сколько? Че? Замена фары сколько? Без снятия бампера, со снятием бампера. Не без, я так вот понимаю. 500-700 рублей где-то. Так, все, шайб здесь не осталось. Все болты у нас. Все, болтов нету. Бывают еще всякие потайные болты, там типа один вот здесь, это здесь, это на Сузуки встречается. Так, смотрим на головку.
Был ли на этом моторе расход масла? Ну так, незначительный. По состоянию свечей и выпускных клапанов, в принципе, понятно. Ну, кстати, дайте вам посмотреть вот отложение на этом моторном масле. Что, пойдем цилиндры вместе смотреть? Сейчас прокладочку сниму. Прокладка оригинал всегда это. Обращайте внимание. Вдруг кто-то до вас в этом видите. Прокладка обязательно в замене. Она тонкая, однослойная. Она прям совсем одноразовая. Ну, то есть там даже нет колец. Когда я говорю однослойная, я имею в виду, что у нее уплотнение цилиндра. Сейчас покажу. То есть тут нет кольца, видите, вокруг цилиндров. Такого деформационного кольца, как раньше было, такого нет. Это все, это уже просто два куска фольги. Сейчас камеру возьму, покажу вам, что у нас внутри цилиндров. Надо, конечно, вспышечку хорошую. Вы все поймете. Камеру переключаем. Андрей, есть фонарь? Он вышел. Так, ладно, сейчас что-нибудь придумаем. Фонарик нужен? Нет, все нашел. Задиры видно? Смотрите, прямо на стороне выпуска, да? Здесь чуть-чуть видно, да? Нагар масляный видно на поршне. Вон там набой видно. Задир видно, да? Еще какие-нибудь вопросы по поводу катализаторов присутствуют? У кого-нибудь? О необходимости их удаления или нет? Вот при вас скрыл мотор. Дело не в масле, не в температурном режиме. Дело в катализаторах. И в том, что поршень очень короткий. Так. Что, продолжаем? Переключаем камеру. Будем доставать поршневую. Там сейчас самое сладкое будет. Юбки поршней на этих моторах всегда прям очень красивые. Так, теперь ставим мотор вверх днищем, хотя в принципе, ну нет, так тоже подойдет. Сейчас чуть-чуть провернем, возьмем клещ. И ключик. Ключик. Нет, больше 32. Сейчас за керном схожу. Там еще такая штука, короче. Ну так даже
сейчас мы промаркируем второй, третий. А с той стороны промаркируем крышки первой четверки. Потому что шатуны у нас на этом двигателе сохраняются. Теперь проворачиваем вал на 180 градусов. Маркируем здесь крышки шатунов. Крышки шатунов здесь помечены, куда они ориентированы. То есть все метки стоят в сторону цепи ГРМ. Всегда делайте это до разборки двигателя. Тогда потом, то есть метки ставьте, как я говорю, если вы не хотите думать о том, что делать потом, подумайте 2 минуты о том, как это сделать. Я в свое время об этом подумал, ну и как бы вот сейчас могу там с закрытыми глазами мотор разбирать. У нас все промаркировано, я теперь могу разбирать это в произвольной последовательности. У меня в любом случае поршень останется с верхней части шатуна и будет промаркирован поршень, а нижняя крышка у меня будет промаркирована, получается, я не разукомплектую поршень. На шатунах нельзя путать крышку, то есть от первого и от третьего они будут не взаимозаменяемы. Они все между собой будут не взаимозаменяемы. Да, часть из них будет работать даже после этого, но более вероятно мотор проходит либо недолго, либо застудит. Так, десяточка. Крышка второго шатуна, крышка третьего шатуна. Поршень второго цилиндра, здесь рукой вот принимаем. Упираемся ручкой молотка и выравниваем легким движением металла. Самое главное не повредить шейку цилиндра. Вот сейчас вкладыш вам покажу. То есть такой стандартный вкладыш. Видно, да, в нагруженной части есть вытертость. Как вот показать, что он сфокусировался. Ну, то есть это нормально. Сейчас еще протру, чтобы не блестел. Видно, да, черная полоса. Вот прям видно. В центре. Вот это. Это выработка. Сам поршень. То есть эти моторы в основном стучат именно поршневыми юбками. Что-то прям плохо сегодня фокусируется. Нижнее кольцо полностью неподвижно. Заметьте, поршень разобрал. Кольцо одно здесь. Замок одно здесь. Ну, вот такой вот. Верхней головкой они не стучат. Все нормально. Они стучат всегда юбками вот этими изношенными. Вот этими юбочками. Задранными. И сам цилиндр болтыхается. Как видите, отложения существенные. Поэтому этим мотором требуется нормальное масло. А кольца очень тонкие, практически без преднатяга. Так, это у нас двоечка. Берем
шатуна, находим. Шатуны колотые. На них категорически нельзя путать крышки и их положение. То есть замок к замку. Поршень у нас имеет отметку, то есть сторона установки. И также на крышке имеется отметка, отливка. Получается у нас на поршне вот точка, да, видно? Вот точечка. На шатуне у нас вот здесь на крышечке тоже отливка. С этой стороны ее нету, гладенько. С этой стороны вот такая отливочка. Я их обычно сразу собираю, чтобы не развалилось ничего, не запуталось, не перепуталось. Не затягиваю, просто собираю, потом закручиваю до конца. Абсолютно та же самая картина. Так, кольца положения у нас недавно спор был. Вот кольцо одно. Второе кольцо положение его где-то градусов, наверное, получается на 50 отвернуто. Ну, то есть они не в линию. Третье кольцо, вот. Так, крышка второго. Всегда снашивается верхний шатунный вкладыш, потому что когда поршень получает энергию, поступательную энергию от сгорающего топлива, он как раз именно вот так работает и давит вот сюда. За эту часть пытается провернуть коленвал. Вот, то есть вот сюда он оказывает давление. Все так поворачивается. Так. Теперь, наверное, магнитик. Чтобы вот эту крышечку достать. Крышка первого цилиндра. Нижний вкладыш не снашивается абсолютно. То есть не имеет визуального износа. Это как бы такая стандартная история. Можно вернуть болт, допустим, вот этот шатунный, и за болт вытолкнуть. Первый сильно сношенный вкладыш. Прям основательно. Прям очень основательно. Надо спросить у владельца, какое масло заливалось и на каких пробегах. О, вот это лучший поршень. Это поршень первого цилиндра. Вы видите, то здесь вот этот тефлона, его даже нет, он полностью сношен просто в труху, как от двухтактника. Вот это я понимаю. Вот эта тема. Виной всему этому катализаторы. Под цилиндры. Там же очень интересно реализована система рециркуляции отработавших газов. Через муфту выпускного вала реализована. Вкладыш спрыгнул, сейчас мы его поймаем.
Давайте сразу говоримся, я не оказываю консультаций по ремонту двигателя. Если вы вперлись в что-то сами, не знаете, как отремонтировать, пытаетесь экономить, вот мне, пожалуйста, не надо звонить со всей России и расспрашивать, что нам теперь делать. Я могу помочь в ремонте, но учить никого не буду. Все обучение за деньги. Если вы беретесь ремонтировать двигатель, ну бывают ситуации безвыходные, но автомеханикам, извините, обучение только за деньги. Тем, кто хочет заработать денег на ремонте двигателя, обучение платное. Если вы там, понятное дело, где-нибудь в отдаленной деревне на вахте, у вас мотор приехал, вам нужно как-то отремонтировать, конечно, подскажу. Вот. Но если вы, собственно говоря, если вы делаете это на коммерческой основе, тогда я прошу на обучение. Ну, это так. Друзьям, конечно, здесь местным всем подскажу, помогу. Кто там не сталкивался, мы постоянно меняемся опытом. Вот. Что, будем еще раз цилиндры смотреть, наверное, да? Это же интересно всегда. Сейчас я переключу камеру. Протру ее для порядка. Хороший эфирчик. Люблю, когда трешачок идет прям в контент. Видно, да? Блин, как двухтактный двигатель прям. Дранка какая, какой износ, а? Удаляйте катализаторы, удаляйте, удаляйте. Сразу прям на новых машинах удаляйте. Это абсолютно ненужная вещь автомобиля. Сначала пусть КАМАЗы нормально настроят, отрегулируют им топливно, а потом будет рассказано, что с бензиновых моторов надо там какие-то экологические нормы снимать. Вон, смотрите, поршень просто в дрова, в труху драные. Вот он стоял, долбил юбками. Видно, да? Просто колоссальный износ. Так, нам осталось совсем чуть-чуть. Нам осталось открутить постель коленчатого вала и достать коленчатый вал. В принципе, все, на этом разборка двигателя завершена. Дальше будет мойка, расточка в ремонтный размер и повторная сборка. Если хотите, могу сделать видео с повторной сборкой. Так, по поводу постели. Я сейчас, вот пока в таком положении, пока мне удобно, я сорву болты, которые здесь как раз на крепление крыши коленчатого вала. То есть тут как таковых крышек нету. Вот, но это исполнено именно так. Так, мне нужна многогранная головка на 14. Берем срывник и давим против часовой стрелки. Ну, где-то усилие в районе 100 ньютонов. Отпускается постель коленчатого вала точно так. Шатуны отпускаются в любой последовательности. Все постели, такие, которые имеют плоскостное значение, коленчатый вал имеет, отпускаются строго по схеме. Отпускаются от краев к центру, отпускаются от краев к центру, затягиваются наоборот, от центра к краям или к периферии. Иначе возможно корабление привалочных поверхностей, нарушение панели коленчатого вала. Не всегда, но возможно. Поэтому
технологию лучше соблюдать. 10 болтов, 10 опорных крышек коренных. Они, кстати, здесь залиты. Блок сам алюминиевый, а крышки стальные, залитые в блок. Всегда вот такие вещи, ответственные болты, я всегда опускаю именно вручную. Чтобы если он поползет, поплывет, начнут грани срываться, чтобы была возможность как-то ощущать это и предотвратить. Ослабили вручную. Далее великолепно. Эти 10 болтов основные ослабили. Кстати, сейчас покажу. Заметьте, корейцы теперь как и BMW, как и Volkswagen, Audi стали болты закручивать, как видите, на сухую, без капли масла. Вот это масло попало, собственно говоря, когда я сейчас их доставал. Так, теперь берем головку на 12 и откручиваем болты, которые удерживают, получается, там. Наверное, вот так встану, чтобы вам было видно, что там происходит. Но отложения в двигателе такие прям нормальные. То есть все-таки масло здесь. В какой-то момент масло было ненадлежащих качеств, ненадлежащих характеристик. Еще корейцы очень любят этот сюрприз делать. Тем, кто эти моторы не разбирал, те прям могут впереться. Один болт дополнительно с этой стороны завернут. Это и на предыдущей версии мотора встречалось, но не на всех, а на как раз именно по-моему, на старой Сонате это было и еще где-то. Но я встречал, да. То есть поэтому будьте внимательны. Очень часто ломают постель по глупости. Как бы не знаю, как нужно правильно разобраться, что болтики, секретники есть. И по-моему, кстати, на моторе Гамма какого-то вот тоже версии выпуска этот болтик есть, который закручен с обратной стороны. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Ну, в принципе, все. Так, теперь, значит, кладем вот так. Еще раз усматриваем, что мы все болты открутили. Здесь пара, здесь, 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 здесь. Все болты у нас откручены. Дальше берем молоточек и начинаем вот так расшевеливать постель. Значит, пора руками. Дальше. Все. Здесь дернулся управляющих. Она посажена на герметик. И усаживаться будет точно так. Сальник тоже ставится на герметик. Все. А вот здесь прокладочка. Коренные вкладыши. Ну, с таким, с незначительным износом. Ну, отложение среднее, но вкладыш в целом более-менее. Если мы их заранее не заказали, в принципе, можно было бы и оставить. Ну уж, раз мотор собираем не на 2 недели,
она долгая, тогда давайте поставим все новое, чтобы потом никому ничего не думалось. Оп, оп. Тем более вкладыши комплект стоит, ну, что-то порядка тайфовский или кинговский. Порядка, по-моему, 1500 или 2000 рублей. То есть не колоссальные деньги. Так, одно упорное полукольцо у нас убежало. Вот оно вот здесь в середине блока расположено. Сейчас мы его достанем. Да, вот одно, вот второе. Сейчас посмотрим. На машинах с автоматической коробкой они практически не снашиваются. Производство КФМ, если что. Вот. На всех корейцах всегда КФМ. Вкладыши в оригинале. Так, одно, второе. Да, они вон хорошие, без износа, без задиров. В ламелях все нормально. Вот. Осматриваем коленчатый вал. В принципе, у нас мотор стучал. И обычно все боятся, что мотор стучит по причине того, что там шатуны застучали. Нет, эти моторы стучат поршнями. Сейчас я возьму камеру, возьму фонарик и вам еще раз все покажу. Чтобы вы убедились, увидели, что этот мотор стучал не шатунами. Этот мотор стучит поршнями. В принципе, наверное, на этом все. Дальше в следующем видео уже будут фотографии, фотоотчеты и сборка. Смотрите, шатунная шейка. Как вот его заставить сфокусироваться в прямом эфире? Вот, целая. Это ее вот нагруженная часть, где как раз канал подачи масла. Коренная вот здесь в масле. Легкая полосочка есть, но я скажу, что на корейских автомобилях с завода часто так. Это культура сборки. Это шейка без износа. Это просто я мазнул. Видите, пальчиком. Это шейка без износа. Это без износа. Последняя, пятая коренная шейка тоже без износа. То есть коленчатый вал здесь даже шлифовать не нужно. Нормальный, абсолютно нормальный коленчатый вал. Вкладыши коренные. Все на месте. Ну, легкие лаковые отложения есть. Все, ребят, на этом эфир будем завершать. Мотор разобрали. Дальше у нас будет росточка в ремонтный размер и замена поршней на ремонтные. Все, давайте. Олег Про Сервис.